В эфире итоговый выпуск новостей о самых заметных событиях четверга, 7 октября, вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Газ в каждый дом. Почти 5000 домовладений в Якутии планируют обеспечить газом. Республика и «Газпром» достигли новых договоренностей. Приехал работать в Россию, получай белую зарплату. Рейд по нелегально работающим гражданам провели в Якутске. Какие нарушения выявляют чаще всего? Берег левый, берег правый. Минтранс республики опубликовал информацию о закрытии паромных переправ. Озвучим примерные даты. Снег растаял, а цены остались прежними. В Нерюнгри не утихают споры между таксистами и пассажирами. Спор идет вокруг наценки в 50 рублей. Памятная дата. Ровно 135 лет назад Якутию посетил генерал-губернатор Восточной Сибири. В честь этого события в селе Графский берег открыли и осветили часовню. Якутия и «Газпром» достигли новых договоренностей по газификации. Айсен Николаев и зампред правления «Газпрома» Виталий Маркелов встретились на Петербургском газовом форуме. Компания готова направить 1 миллиард 800 миллионов на реализацию президентской программы социальной догазификации в регионе. Всего планируют подвести газ к почти 5000 домовладений. Кроме того, «Газпром» берет на себя все расходы по строительству внутрипоселковых и межпоселковых газопроводов, расположенных вдоль газопровода «Сила Сибири». Это позволит сэкономить бюджету республики почти 3 миллиарда рублей. А поддержку восстановления сельского хозяйства села Бяськёль оказывает Минсельхоз. В селе отстроили 8 коровников, сообщил заместитель министра сельского хозяйства региона Прокопий Николаев. К середине октября планируют ввести еще один объект на 100 голов крупного рогатого скота. Замминистра добавил, что жителям села Бяськёль возмещают расходы на приобретение сельхозтехники, сена и живности. За помощью к психологам чаще всего обращаются вынужденно и все чаще в период лесных пожаров и пандемии. В столице региона начал свою работу второй форум психологов Якутии. Руководство страны и нашей республики психологической поддержке населения уделяет определенную долю внимания. На форуме участников ожидает подписание соглашения, обсуждение вопросов и предложений, напрямую связанных с психологией, и отдельное слушание с представителями сферы психологии из Республики Татарстан. Мероприятие проходит в онлайн-формате. Любое вот это изменение, оно должно как-то быть объяснено, то есть объяснение иметь. А чтобы это объяснение получить, мы должны в действительности создать такую службу, которая позволит от мала до велика рассказывать, объяснять те поведения, как климата, как сегодня экономики. Потому что вот этот стрессовую эту ситуацию надо снимать. Всероссийская перепись населения впервые пройдет в цифровом формате. Опрос стартует 15 октября, напоминает пресс-служба Росстата. Для эффективной работы в сложных эпидусловиях объявили о новом сборе данных. Так граждане смогут переписываться самостоятельно на портале госуслуг, в том числе в отделениях МФЦ. Каждый участник интернет-переписи получит цифровой и QR-код, а после заполнения бланка сможет оставить отзыв о качестве услуги. Параллельно с населением будут работать переписчики с планшетными компьютерами. Отмечается, что вопросы электронных переписных листов совпадают с онлайн-опросниками, а бумажные формы могут применяться как резервный способ сбора информации. Межведомственная комиссия провела очередной рейд по нелегально работающим гражданам. О выявленных нарушениях и актуальных проблемах в сфере трудового налогообложения расскажет Марферина Алексеева. Проблема законности трудоустройства иностранных граждан – актуальная проблема в современном обществе. По данным Госкомитета Якутии по занятости населения, на весну текущего года в республике находилось 15 300 трудовых мигрантов. Из них право осуществлять рабочую деятельность имеет лишь 1300 человек. Приток иностранных граждан постоянно растет в республику Саха-Якутия в том числе. Иностранные граждане должны где-то работать, и очень много иностранных граждан осуществляют трудовую деятельность без разрешительных документов. Ставка налога с доходов, поступивших в пользу иностранного гражданина из российских источников, составляет 30%. По итогам рейда в большинстве случаев предоставляемые трудовые договоры оказались фиктивными. Привлекли работников,
ну, зарплатой столько-то на такой-то период. Потом мы эти данные у себя проверяем по базе нашей, и у нас получается, что они никого не показывают. У них 0 работников. Мы сейчас подводим уже итоги, и мы видим масштабы бедствия, скажем так. Они, да, бюджет очень много теряет. Мы же все платим налоги в местный бюджет, а они тоже у нас получают на нашей территории налоги, то, соответственно, и должны платить в бюджет республики и города отчисления. Но они этого не делают. Чтобы кто-то вот исполнял обязанности налоговых агентов, вообще не установлено. Все нарушают закон. Если работник не имеет при себе документов, разрешающих производить трудовую деятельность, заведение тут же закрывают. Видимо, опасаясь такого исхода, многие продуктовые магазины на оптовой базе на момент рейдовой проверки были закрыты. В случае выявления граждан, нарушающих режим пребывания, они доставляются в отдел по вопросам миграции на Лермонтова, 37 для дальнейшего разбирательства. Вызывается работодатель для дачи объяснений и составления административного протокола. Если работодатель является физическим лицом, то он штрафуется на месте. Если это индивидуальный предприниматель, либо ООО, юридическое лицо, то это судебное по большей части. Штрафы очень большие, начинаются от 400 тысяч рублей. На сегодняшний день силами межведомственной комиссии выявлено 1525 случаев неформальных трудовых отношений. Узаконено 957 трудовых договоров. В ближайшие дни комиссия будет проводить подобные рейды на объектах строительства и в заведениях общепита. Марфелина Алексеева, Семен Семенов, Якутск. Также полицейские пресекли незаконную добычу золота в Нерюнгринском районе Якутии. По сообщению МВД региона, исполнительный директор золотодобывающего предприятия в течение года добывал природное золото на месторождении, расположенном в 150 километрах от Нерюнгри. Работы проводили не только с нарушением правил, связанных с оборотом драгоценных металлов, но и без лицензии. Отмечается, что на прииске отсутствовал технический проект. Злоумышленник использовал специальную технику нескольких подрядчиков, которым не сообщил о противоправном характере данной деятельности. На территории месторождения и вахтового поселка оперативниками подразделений по экономической безопасности и противодействию коррупции при участии ФСБ России обнаружено около 1,5 килограммов незаконно добытого природного золота, общая стоимость которого превышает 5,5 миллионов рублей. Кроме того, изъята документация, тяжелая техника, а также другие предметы, имеющие доказательственное значение для уголовного дела. Фигуранту избрано меры пресечения в виде подписки о невыезде и надлежащем поведении. Изъятый драгоценный металл будет обращен в доход государства. Кроме того, в Нерюнгри не утихают споры между таксистами и пользователями их услуг. Спор идет вокруг наценки в 50 рублей. Некоторое время назад, когда обстановка на дорогах в городе усложнилась снегопадами и гололедом, некоторые фирмы такси подняли минимальную стоимость поездки по городу со 100 до 150 рублей. В ситуации разбиралась Тамара Игнатьева. В принципе, увеличение стоимости проезда при ухудшении погодных условий случалось и ранее, но в этот раз погода улучшилась, а стоимость прежней не стала. В итоге нерюнгринцы разделились на 2 лагеря. Те, кто работает или подрабатывает в такси, и члены их семей за новую цену поездки, а большинство горожан против. Обе стороны выдвигают мотивированные обоснования своему мнению. Это подорожание бензина, во-первых, которое еще дальше будет дорожать. Это амортизация машины, которая на данный момент здесь в городе стоит очень дорого в связи с дорогами, которые здесь есть. То есть машина разбивается за 1,5-2 месяца, ходовая часть полностью. Это стоит немаленьких денег в этом городе. Горожане же, в свою очередь, настаивают на том, что рост цены сразу в 1,5 раза – это перебор. Бензин, мол, настолько дороже не стал. На мой взгляд, в нашем городе некуда ездить за такую сумму – 150 рублей. Я против поднятия цен. Потому что моя, например, пенсия, она не соответствует прожиточному минимуму. Наш город не настолько большой, чтобы брать такую цену по 150 рублей. Допустим, я был в Хабаровске, там несравненные расстояния гораздо больше между пунктами назначения, так скажем, и цены гораздо более приемлемые. 150 это слишком много на бензин, думаю, столько не уходит, сколько проезжаешь. Тем временем ситуация внутри водителей агрегатора и индрайвер сложилась неоднородная. Кто-то продолжает возить людей из
за 100 рублей. Для себя, опять же таки, установили условия таковые, что мы за 100 возить просто не будем. Соответственно, мы по 100 рублей заявку не берем. А люди, которые возят, воспользуются ситуацией, потому что заявок становится больше, начинают просто накатывать. Я думаю, что это жадность человеческая. Между тем, возникшую ситуацию прокомментировали и в самом агрегаторе. Цитата. В индрайвере нет установленных тарифов. Минимальная стоимость проезда в Нерюнгри не изменилась. Принцип работы сервиса остается прежним. Пассажир предлагает цену. Если водителя цена не устраивает, он может предложить свою или не брать заказ. Сложившаяся ситуация отразилась и на работе официально зарегистрированных такси. Данная ситуация повлияла на нас очень пагубно, потому как все водители ушли в известное нам приложение работать, потому как там стоимость проезда увеличивается до 150, а то и до 200 рублей. Соответственно, у нас появилась нехватка водителей большая. Поэтому мы были вынуждены поднять стоимость проезда в утренние часы с 7 до 9 утра до 150 рублей. В остальное другое время стоимость проезда стоит также 100 рублей. Таксисты-агрегаторы «Индрайвер» настроены категорично и говорят, что будут отстаивать повышение стоимости проезда до конца. Мы будем следить за развитием событий. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри. Минтранс Республики опубликовал информацию о закрытии паромных переправ. Судоходную линию на северных реках региона закрыли 30 сентября, а на реке Вилюй 4 октября. По предварительному прогнозу Гидрометцентра, в районе Якутска устойчивое ледообразование ожидается 15-17 октября, в районе Крест-Хальджай 14-16 октября. На центральных реках закрытие планируют 16-17 октября, в том числе на реке Лене, на участке устья реки Алдан-Якутск 16 числа, на участке Якутск-Синск 18 октября. Работу паромных переправ Якутск-Нижнебестях и Кангаласы-Сотинцы завершат ориентировочно 16-18 октября. В угледобывающей компании «Колмар» в Нерюнгри прошли плановые учения на случай возникновения чрезвычайной ситуации. Подобные учения проводят 2 раза в год, о взаимодействии работников шахты и спасательных служб. Материал Ирины Кичигиной. Мы находимся в шахте Инаглинская на глубине около 100 метров. Здесь кругом уголь, сыро, много воды. Из освещения только вот такие фонарики, очень тесно. И вот в таких условиях сегодня приходится работать спасателям. По легенде, в разведочном конвейерном штреке на приводной станции шахты Инаглинская загорелась конвейерная лента. 2 члена вспомогательной горно-спасательной команды попробовали потушить пожар, применив 2 огнетушителя. Но локализации не произошло. Применили огнетушитель, очаг пожара не потушен. Наши дальнейшие действия. Для ликвидации пожара незамедлительно были вызваны спасательные службы. По вводной в шахте находилось 75 человек. На поверхность вышли 74 человека, то есть 1 человек остался в шахте. В ходе проведения учений для усложнения задачи был введен еще 1 пострадавший, без признаков жизни. Второй пострадавший находился в состоянии клинической смерти. Ему была оказана первая помощь, то есть проведена ИВЛ, искусственная вентиляция легких и непрямой массаж сердца. То есть все восстановили, дыхание, пульс все восстановили, получается. Дополнительно был открытый перелом, то есть была произведена иммобилизация конечностей, было остановлено кровотечение, наложены шины, жгуты. Все попытки потушить возгорание имеющимися огнетушителями не принесли успеха. Было принято решение доставить малогабаритную порошково-пенную установку. Отделение номер 1, наше Нерюнгринское ВГСВ, установило устройство водяной завес, водяной водоразбрызгиватель для локализации пожара, чтобы он не распространялся дальше. И после сигнала, как все люди вынесены, все вышли, запустили пеногенераторную установку. Все, пожар потушен. В результате командно-тактических учений выявились технические и организационные недочеты, которые предстоит отрабатывать дополнительно. В целом для тушения пожара и оказания необходимой помощи пострадавшим решения были приняты верные. Командный состав отработал профессионально и слаженно. Учения прошли на высоком уровне. Ирина Кичигина, Вадим Барашков, Нерюнгри. Проект «Умные недели» запущен в Якутске. Так, Российское общество знания совместно с АГИКИ организует для студентов учебных заведений в сфере культуры арт-школу под названием «Культура и искусство», рассказывает Сарглан Неустроева.
Основной площадкой для проведения арт-школы стал Арктический государственный институт культуры и искусств. Саму программу школы поделили на треки: кино и сценическое движение, танцы и история искусств. Один из первых проектов, который был предложен, это «Умные недели». Они были организованы и начались с июня месяца. Более чем 60 регионов. На сегодняшний момент в 55 регионах прошли такого рода встречи, которые проходят сегодня у нас здесь, в Якутске. И получилось так, что как раз культура и искусство направление, оно пришлось на сентябрь-октябрь месяц. Ну и, наверное, очень благодатная почва – это Якутия. Спикерами и лекторами студентов стали известные по стране деятели искусств. Так, например, в рамках трека «Кино и сценическое движение» выступили Александр Новиков-Янгинов и Ната Покровская. Вместе с аудиторией гости обсудили феномен якутского кино, особенности кинопроизводства в России и технические новинки. Мне очень интересно наблюдать за тем, что вот раньше я был на их месте, а теперь я вещаю. Это очень странное такое ощущение. Здесь нужно быть всегда просто самим собой и не слушать никого. И идти и делать то, как ты считаешь нужным, получать какой-то опыт. Мы поговорим про сторителлинг и основы драматургии, то есть, собственно, как складывается история в кино и почему вообще сторителлинг, что это такое и почему он для нас важен в самых разных контекстах. И, наконец, третье мое выступление – это про интерактивный сторителлинг. Наша студия Lateral Summer выпустила первый в России интерактивный сериал «Все сложно». И, в общем, обнаружили много интересных вещей, которыми хочется поделиться. При этом текущая напряженная эпидситуация не позволила провести арт-школу в том формате, в котором она охватила бы большую аудиторию. Многие из студентов подключились к лекциям онлайн. Однако тем, кто участвовал в мероприятиях заочно, представилась отличная возможность задать интересующие вопросы мастерам искусств. Очень интересно рассказывает, очень интересно. Все подробно о кинематографии. Ну, мы мало проходим здесь кинематографию, в основном театр. Якутское кино, мне кажется, должно развиваться со временем. И я как личность буду стараться вкладывать в нее какие-то свои интересные исследования и решения. Мероприятие проходит с 7 по 8 октября и включает в себя мастер-классы, лекции, практикумы и многое другое. Между тем, вполне вероятно, что проведение подобного проекта не будет ограничено только этим разом и этой локацией. В планах у руководства института привести спикеров и в районы республики, но это пока лишь задумка. Будет ли она реализована, покажет время. Сарглана Неустроева, Артем Алексеев, Якутск. Опыт коренных народов Севера обсудят участники 16-часового марафона женского лидерства. Его назвали «Компас женского лидерства. Мягкая сила». Мероприятие намечено на завтра. На повестке вопросы внедрения опыта экологических знаний коренных народов в практику охраны окружающей среды и рационального развития в Якутии, Забайкальском крае и Амурской области. Кроме того, обсудят механизмы участия коренных народов в процессах принятия решений и организации проектов, связанных с их культурным наследием. Марафон стартует в полдень по местному времени на Камчатке и завершится в 18:00 по местному времени в самом западном регионе страны, в Калининградской области. В селе Графский берег Намского района новую часовню осветил сегодня архиепископ якутский и ленский Роман. Часовню установили в честь святого Алексия, митрополита Киевского, Московского и всея Руси. Возвели храм силами Ленского объединенного речного пароходства. Необычное название «Графский берег». У этого села интересная история. В 1886 году в Якутскую область прибыл с визитом генерал-губернатор Восточной Сибири граф Алексей Павлович Игнатьев. Он считался в царской России прогрессивно мыслящим чиновником. На местное население визит произвел огромное впечатление, и они свой берег стали называть не иначе, как Графский. Часовню установили в память о приезде генерал-губернатора 135 лет назад. Конечно, это для нас очень важно, да, и для сегодняшних гостей, кто сегодня здесь был. Здесь сегодня у нас, мы все это делаем под знаменем, значит, Императорского православно-палестинского общества. Сегодня здесь у нас есть представитель, от зам или управ делами Степашин Сергей Вадимович. Для нас это очень приятно, и что сам владыка Роман осветил данную часовню.
Ну и всем, конечно, всего доброго хочу пожелать. Спасибо большое. Да, очень радостный день. Спасибо. Нынешние события у меня вызывают чувство радости духовной, поскольку часовня эта была результатом чаяний, ожиданий, молитв жителей Графского берега. Потому что не строилась бы она так даже при участии даже самых сильных и состоятельных людей, и это освещение не вызвало бы вот такой большой резонанс и такое большое внимание. Продолжается отборочный этап национального чемпионата «Обилимпикс». Из Якутии за право участвовать поборются 26 участников по 23 компетенциям в 3 категориях – школьники, студенты и специалисты. Однако формат проведения соревнований в этом году изменился. Подробности далее. В этом году отборочный этап национального чемпионата «Обилимпикс» впервые проходит в очно-дистанционном формате. Свои работы участники выполняют теперь уже не под пристальным взором судейской коллегии, а под объективом видеокамер. Безусловно, такое нововведение может повлиять не только на экспертную оценку, но и на настроение самих участников. Если раньше под боком у участников были другие конкурсанты, а соревновательный дух можно было практически прочувствовать в воздухе, то сейчас на площадке участники остаются совершенно одни. Участница, конечно, волновалась. Чем, мне кажется, не очень очно-дистанционный формат, это то, что не все могут привыкнуть к камерам, которые стоят, прямо наглядно на них настроены, на участников. Участники, может быть, даже не чувствуют духа, соревновательного. Тем не менее, на мастерство конкурсантов это нисколько не влияет. Например, Екатерина Дронова в прошлом году уже стала победителем регионального чемпионата «Обилимпикс». Свое хобби девушка буквально превратила в работу и ни о чем не жалеет. Я люблю все кондитерское, торты печь, всякие разные конфеты. Это мое хобби. И поступила сюда, техникум, колледж. 2 года училась, и сейчас работаю. Между тем, главная задача чемпионата – популяризация не только рабочей профессии, но и самих профессионалов с ограниченными возможностями здоровья и инвалидов среди работодателей. Данный конкурс «Обилимпикс» именно целенаправлен на то, чтобы эти соревнования проводятся с людьми с ограниченными возможностями здоровья и инвалидами. Тем самым они доказывают всем людям то, что они также умеют, они профпригодны, они профессионалы своего дела, и, соответственно, уже на них будет идти спрос. Трудоустройством людей с УВЗ и инвалидов, как правило, занимаются сами учебные заведения. Так, по словам специалистов, проблема есть. Некоторые работодатели действительно предпочитают не нанимать людей с особенностями. Однако постепенно уже и инвалидность перестает быть преградой. У нас показатель трудоустройства по таким студентам показывает то, что когда студенты проходили практику на местах, на тех предприятиях хорошо себя зарекомендовали. И после окончания сам работодатель не отказывается взять их. В республике «Обилимпикс» проводится с 2016 года. И помимо всего прочего позволяет создать систему, обеспечивающую эффективную профессиональную ориентацию и мотивацию людей с инвалидностью к получению профессионального образования. Результаты этого отборочного этапа станут известны только 17 октября. А до тех пор наши специалисты поборются за звание лучших. Сарглана Неустроева, Георгий Григорьев, Семен Семенов, Якутск. В Ленском районе уже несколько лет выращивают виноград. Семья Серкиных, Дмитрий и Лидия, самостоятельно выводят сорта этой экзотической для северных широт ягоды. А заниматься таким редким растениеводством фермеры начали еще 19 лет назад. На протяжении 8 лет адаптировали саженцы и только после этого стали получать первые плоды. Помимо винограда, Серкины выращивают картофель, а на приусадебном участке у них целое разнообразие ягоды. Это и малина, и клубника. На реализацию виноград не поставляют, хранить негде. Дмитрий мечтает о том, чтобы каждый житель в Якутии мог выращивать виноград. Для этого ему необходимо помещение, где можно хранить саженцы. Но построить такое на пенсию возможности нет.
Очень скромные люди, и пока у них не стал получаться очень хороший урожай, они никому не афишировали и не приглашали. 8 лет у него ушло на то, чтобы он вот этот вот виноград начал получать хороший урожай. И, первый год, они там сказали, у нас было 4 ведра этого винограда, сорт этот винный. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Мы продолжим следить за развитием событий. Всего доброго и до свидания.